Большие глаза, взгляд горделивый, пухлые губы, мечтательный вид. Ростом высокий, красивый и звучный голос, что каждый ваш стих отразит. От природы застенчив, но в творчестве смелый и мужеством полон с лихвой. Какая бы ни была критика свиты, вы оставались собой. Искренним, верным в служении искусству, загадкой с течением веков, с богатством во внутреннем мире и с тайной великих стихов. Учитель, ставший для многих, философ, открывший глаза. Пусть признание было нелегким, но вас не забудут уста. И столько годов позади, а истина ваша чиста. Не падавших, не оступавшись, всегда добродетель мертва. Каждое слово — напутствие. Стихотворение — чувств полнота, а фразы — как лозунги жизни и отклик в сердцах навсегда.